Номер 9-3 темою середня лінія Трикутника. Накреслі рівно трикутник АБЦ і його середню лінію, кінці якої належать бічним сторонам. Так, побудуємо трикутник. Так, мы поделим пополам нашу основу. И там, где у нас половинка, мы поднимем, будет вершина. И соединим. с нашими вершинами треугольничка так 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 это у нас ревнобедренные трикутники теперь наши треугольнички мы должны наши боковые стороны мы должны поделить пополам раз два три четыре вот у меня здесь получается половинка так оставлю точечку и здесь у меня тоже половинка. То есть нужно просто линейку взять, измерить и поделить на пополам и поставить серединки нашего треугольника АВС и провести прямую, которая будет параллельно АС. Так. Есть. Это и есть Средняя линия. Мы назовем ее МН, Так, здесь у нас получается эта сторона равна этой, это равна ну, не сторона, а отрезки. Итак, еще раз, чтобы провести среднюю линию треугольника, нам нужно боковые стороны поделить пополам, поставить середины отрезков и затем провести прямую, которая параллельна нашей основе. То есть МН, э, С, средняя линия трикутника АВС. МН э, также параллельно АС. Разглядаем номер 9.5. КЛ средняя линия трикутника АБЦ. Перше АВ. АБ. Так, перше завдання. АБ до 18 см. Требуется найти КЛ. Так, АВ у нас 18, да? А КЛ это средняя линия. Мы знаем по свойству средней линии, что Средняя линия равна половине основания, да? а, Так, поэтому получается, что у нас 1,2 умножить на 18, 9 сантиметров. Так, и второе КЛ равно 3 дециметра. А надо найти АВ. Так, то есть наоборот, мы знаем среднюю линию, нам нужно найти основание. А, Б – это 2KL. 2 КЛ. 2 помножить на 3. 6 дециметров. Відповідь. Первый 9 сантиметров, а вторая – 6 дециметров. Наступное завдання. 9,7. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 14 дециметрів. Знайдіть довжину відрізка, що сполучає середини бічних сторін трикутника. Так, спочатку намалюємо трикутник, рівнобедрений. є. Хорошо. Рівнобедрений трикутник. Ми позначимо його АБЦ. Так. Дано. Дано. Трикутник АБЦ. Він рівнобедрений. Так, основа 14. А це. Дорівнює 14 дециметрів. Так, знайдіть довжину відрізки, що сполучає середини бічних сторін трикутника. Так, ну, наші середини, наприклад, М і Н, тут у нас трізочки між собою рівні. Ну, раз этот отрезок соединяет середины боковых сторон, значит, это будет средняя линия. Так, знай ты, МН. Развязание. МН, С, средняя линия. Средняя линия. трикотника АВЦ. Так. А середня лінія у нас дорівнює половині основи трикутника. Тобто одна друга а це одна друга помножимо на 14, це буде 7 дециметрів. Відповідь 7 дециметрів. Розглядаємо номер 9.9. Сторони трикутника дорівнює 12 дециметрів, 16 дециметрів і 18 дм. Знайдіть периметр трикутника, сторонами якого є середні лінії цього трикутника. Так, ну, робимо малюнок трикутника. Нам нужен довільний трикутник. Так.

проводим параллельно этой стороне среднюю линию так и здесь у нас будет половиночка так и эту соединяем Хорошо. Так, у нас есть... А, так, напишем а, треугольник АВС. И у нас есть средние линии. МНК, например. Так. А, этот кусочек равен этому, этот, этому, этот. АЦ 18 дециметров. Так. Нам требуется найти периметр треугольника, который образовался с помощью средних линий этого треугольника. То есть МНК на виду. Розвязание. Значит, МН это средняя линия треугольника АВС, И она равна 1 вторая АС. А значит, 1 вторая умножить на 18. 9 дециметров. сторона НК она равна половинке стороне АВ. Она ей параллельна и равна ее половинке. 1 вторая умножить на 12 это 6 дециметров и сторона у нас средняя линия МК она равна половинке ВС равно 1 2 на 16 то есть 8 дециметров и чтобы найти периметр треугольника МНК нам нужно сложить все стороны этого треугольничка и будет 23 дециметра. А відповідь 23 дециметри. Так, розглядаємо номер 913. Периметр трикутника, вершини якого? середини сторін заданого трикутника дорівнює 18. Знайдіть периметр цього трикутника. Так, Значит, нам дано. Мы будем обычный произвольный треугольник, и у нас есть вот точки МНК — это вершины, которые являются серединами сторон заданного треугольника. И вот периметр этого маленького треугольничка МНК равно 18 сантиметров а периметр большого АВС нам нужно найти разрезание и у нас есть периметр треугольника МНК это одна вторая периметра треугольника АВС нам нужно найти периметр треугольника АВС Значит, это будет 2 умножить на периметр треугольника МНК. 2 умножить на 18. 36 сантиметров.